Всем привет, меня зовут Даша, я тестирую хобби, и я улетела из московской суеты в сибирскую деревню, и сегодня иду тестировать лесной поход. В лес мы пошли на лыжах, и, как оказалось, мои лыжи совершенно не подходят для леса. Но идти без лыж по глубокому снегу еще сложнее. Поэтому мне пришлось ехать по лыжне, которую делала мне мама. Пока ехала, наслаждалась солнышком, потому что в Москве солнце — это большая редкость. Ну и, конечно, чистейшим воздухом и белоснежным снегом. Мы развели костер, и сейчас будем жарить сало. Напишите в комментариях, если знаете этот вкус. Тушим костер и возвращаемся домой. В небе голубом облака плывут, как корабли. Ставлю этому хобби 10 из 10. Рекомендую, особенно если нужно отдохнуть душой и телом.